Хай, ребят, всем привет, с вами Джекик47 и разводим костер на крыше. Короче, едим сырок еще. Короче, сейчас я буду применять лайфхак наушники. Наушник. Вот, в принципе, уже первый пошел. Он не работает. И что мы видим? Огонь потух. Подожди. Ложи на мое. Это чей-то смех. А! Вот, наушник горит. Наушник горит. Вот это поближе принесу. Блядь. Блять, они были такие хорошие. Пока не сломались, да? Ну, я пока помогу. В школе, в которой я учусь, один девятиклассник из 9 В попросил, чтобы мы ходили в доки. Это пока не будет. Какой? Ой, это Джекик47 такой пухлый. Помню. Пухлый. Он прям нас попросил? Ну, меня что он попросил? Сегодня? Ты будешь делать это? Что? Покажи на камеру, ты там-то не видно. Нихуя. Сейчас я даем срок. Всё Посмотри. сгорит. Да я вижу. Сейчас все сгорит. Пока ты будешь есть сырок. Ой. Вот они, наушники мои. Ну все, бум-бум. Вот они. А, они оторвались. Блять. Горячо, сука. Ладно, все, туши. Что, давай даже. Да нет, пусть. Блять. Они прилипли. А чипсы-то у меня в портфеле. Ну ладно, я чипсы оставлю потом на путь домой. Блядь, еще там чипсы. Я тебе говорил, бери. А, я же чипсы купил. Смотри. Блять. Вот, смотри. Да, блядь, тут под клоном ничего нахуй не получается. Так вот сюда положи, как я. Короче, ребят, я пока залезу наверх. Ай, блядь. Вот, короче, видите. Магазин «Девятка». Блядь, ты долбоёб. Сырок. На меня тетенька смотрела. Туши. Там тетенька смотрит. Вот придурок. Покажи петарду. О, петарда. Бомбанем сегодня. Ну давай. Что, бомбам? Да. Итак, лайфхак с спичками. Проверяем. Хуй, да? Нихуя. Я ждала большего. Я тоже, это все хуйня, ну ладно. Сливки шоу, твой лайфхак. Говно. Все, тушим. Я потушил. Ты потому что пидор. Блять, я хотела вообще, чтобы один наушник сгорел, да посмотреть, работает ли второй. Получилось, что все сгорело. Ну давай. Во. Очень посмотреть.
Ты куда уже мои-то коробки берешь, Твои, Питер? вон у тебя еще 2. Ну, так у меня их было 4. Ты дебил? Ты Пустой. долбоёб, блядь, взял все мои коробки. Ты мне должен Твои. 5 коробков. Ну, окей. Вон 2. Значит, уже 4. Сука, я тут хочу. Это твоя харча, тут харкал. Ты. Че, тушим? Нет. Блядь. Отгоняй, отгоняй. Короче, ребят, ладно, всем пока, мы пошли. Петарду взорвать. Блин, ну давай. Они сейчас, внизу-то. Короче, да. Нет, давай здесь. Что, дурак? Она громко. И что? Кто поймет откуда? Сейчас я. Подожди, сейчас я сырок съем. Мне интересно, разорвет ли дом? Нет. Ой, даже знаю куда. Подожди. Все, снимаю. Давай вот сюда положим, чтобы поближе. Там видно? Там плохо видно. Вот, засунь. Блядь. Блядь. Мои ебаные ушки. Сюда сунь. Да с другой стороны, другой. Все, ложи прям вот тут. Ага, чтобы мне в Да телефон не, всё она не бомбанет. Видно? Посмотри. Да. Все, нет, не поджигай. Да я подожгу, а ты слазь пока. Да нет, я Я-то не буду ставить. Давай, спускайся. Я тогда тоже не буду. Ну что, бомбом? Посмотри, чтоб народу пока не было. Блять! Ой, А что, потухло? наверное. Попробуй быстрее. Блядь, да ладно. Потухло? Да, походу. Блять, долбоёб, ну не так же резко. Ты ее даже не поджег. Я поджег, просто там порох, он сразу бомбанет. Порох нет. Просто подъеди кверху, да и все. И там уже это верх сгорел, говорю же. Дай. Подожди, у меня идея. Блять, подожди. Дай. Сука, на. Разумник, ёпта, отбегай. А что нет, а я-то не буду бежать. Говорю, сгорела штука. Да я понял. Блять. Попробуй туда засунуть его. Ага, чтоб меня сразу все. Все, отбегай. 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 Куда мне? Иди. Куда мне У идти-то? тебя уже был шанс. Эй. Давай я просто сейчас вот так вот сделаю. Вот. Туда спичку дай. Еще не перенеси, да? Хер, мне телефон-то что будет сливать? Ну да. Эй! Питер. Да? Везение. Нет, надо... Посмотри, видно там? Если вот так. Видно, видно. Точно? Да. Отойди. Нет. А вот так видно? Да, да. Ну, убери ты свое колено-то. Да видно без моего колена. Да отойди вообще. Да что ты? Да ты и так уже накосячил. Нихуя. Дымится, видишь? Это моя спичка. Блять. Сливер ты. Ты, Питер, блядь. Отбегай. Дома, отходи. Ну что мне-то? Блять, я петард до этого уже взрывал, мне это что, Я блядь? тоже, блядь, Ну взрывал. это нахуя ты говоришь? Отходи, отходи. Это что, реально случай? Все, я понял, как сделать.
Она уже не взорвется. Я уже понял. Или взорвется. Давай, вот, нормальную сунь, блин. Так Нормально, вот эту сунь. она уже горела, она сейчас лучше загорит. Короче, давай я вот так встану. Она горит хоть? Она горит. Сука. Обожжёл? Да. Тут петарда уже сейчас горит. Может, два кирпичом сверху? Ничего будет, Ну, посмотрим. ничего не будет. Так она и так уже не загорится. Ёбаный в рот. Не загорится? Вот это фейл. А, Блядь, неожиданно, да? да. Блядь. Все, убираем. Все. Неожиданно пипец как. Спирается. А? Охуеть, блядь, неожиданно, я чуть не родилась. Да, блядь. Все, пошли. Ты сам обосрался уже. Пошли. Тебе еще А, надо. Ну вот, друзья, такой, блядь, типа эксперимент. Это вообще было очень неожиданно на самом деле. Я думал, что уже все, выпуск сейчас будет нудским. Провален, да. Меня снимаешь? А мне еще сказали, типа, этот, вообще молодец, в доке как висишь. Пацаны-то эти? Да. Они, наверное, умирают. Да, может, и нет. Ну, скорее всего, да. Да даже не скорее всего, да. Блядь, я чуть не ёбнулся. Ну. Короче, ребят, решили пойти на гаражи. Вот какого обитателя мы здесь встретили. И по пути мы, короче, встретили того дядьку. Я это видео не выкладывал. А, да? Короче, историю надо будет какую-то. Короче, вот этот гараж, блядь. Ладно, посрать на него. Не, погнали. По гаражам. Ну, сейчас портфель оставлять стрёмно. Так, может, давай здесь меньше. Где ты их снимешь? Только вот там, если спрыгнуть, туда поставить. Ничего там? Пошли. Там ничего. А кто тут их видит? Ну, не знаю, помнишь того пацана, Какого? который сидел тут? Нет. А, это что за... Ах ты, пидор, еще и без меня ходил. Это не писал был. Тихо, отходи, надо спрыгнуть. Так вот здесь вот просто.